Приветствую, дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро-дома. Меня зовут Александра. И у меня для вас прогноз на 31 октября. Это у нас с вами будет пятница. Мы смотрим на колоде пассианс цыганский, потому что день обещает быть спокойным. Он у нас будет идти под арканом умеренность по 14. Поэтому посмотрим на колоде пассианс. Ну что, начинаем с овнов. Овны первый, 31 октября. Пятница, овны. Покажите мне, как этот день пройдет для овнов. Пятница, овны. Подсвечник есть. Ключик есть. Мешок с деньгами. Рыбу нельзя. Весы. Яблоко. Якори нельзя. Метла. Ножницы. Бокал есть по вертикали. Бокальчик. Так, здесь нет, есть корона по вертикали. Нет, нет, и здесь нет. Рассказываю, значит, что здесь повыпадало. Первое событие это был подсвечник. Подсвечник это надежда. В этот день будем на что-то надеяться. Дальше весы, сложный выбор, либо какие-то сомнения, колебания. Ключ. Все в ваших руках, перед вами появляются новые возможности. Деньги, какие-то события будут связаны с деньгами, но не всегда это поступление, это могут быть и расходы. Слезы, ссора небольшая, споры, застолье, может быть на застолье, то есть где-то в кафе, в ресторане, на каком-то мероприятии может быть ссора. Корона, общение с влиятельным человеком, и ножницы, решение вопросов. Поэтому вот если у вас в пятницу назначена встреча с каким-то человеком, то решение вопросов будет. Может быть, вы на это надеетесь. Да? Ну и опять же, ключ показывает, что все в ваших руках. У вас все может получиться в этот день. В том числе это и то, что вы можете избежать вот этой ссоры. Потому что это что же в ваших руках. В общем, вот такая вот история. Из минуса получается ссора, слезы. Благодарю за внимание, овны. Переходим к тельцам. Так, сейчас я складываю так, чтобы они у меня не повторялись. И поехали, смотрим дальше. Тельцы. — 31 октября. Тельцы. События дня. Это что такое? Тельцы, пятница. Смотрим, что они у вас падали. Может, дорога будет. Первое событие есть. Цветочек. Хорошо. Конверт есть второе.
Есть расческа. Есть ключ. Чемодан. Венок. Здесь нет, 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 нет. Так, смотрим. Значит, первое событие очень классное. Цветок. Это исполнение желания у вас будет. Ключ. Все в ваших руках в этот день. Все зависит от вас. И вы можете открыть для себя любые двери в этот день. Конверт. Получение информации, получение документа какого-то, получение посылки, может быть. Успех в делах. Временная разлука, расставание с кем-то. И единственное негативное событие у вас выпало — это расческа неприятность. Но не забываем, что в пассиансах иногда может так проигрываться, что это не ваша неприятность, а у кого-то из вашего окружения. Или происходит на ваших глазах. Поэтому этот момент тоже надо учитывать. Но что, в принципе, у вас все события хорошие. Ну и сам ключ, он показывает, что в этот день вы находите всегда решение, выход из каких-то сложных ситуаций. Если бы ключа не было, тогда больше было бы вероятности, что эта неприятность будет с вами. А так, даже если она и будет, то вы с ней разберетесь быстро. Такая вот информация для вас. Ну и плюс сам день умеренности, он тоже подразумевает то, что события буквально, знаете, как какие-то там неприятно не рассасываются на глазах, и человек даже для этого особо ничего не делает. Так, смотрим дальше близнецов. Пятница, 31-е. Близнецы. 31 октября. Угу. Есть у вас лавровый венок. Есть расческа. Ну, тоже вот интересно. Выпала расческа неприятности. Тут же успех. Возможно, успешное решение этой неприятности. Бабочка. Солнце и радость. Интересно, да? Вокруг неприятности успех и радость. Нет, но все-таки есть печаль. Колодец. Ну, тут, скорее всего, радость будет, конечно, от какой-то встречи приятной. Горизонтали, вертикали я не нашла совпадений. Значит, смотрите, получается, первое событие показывает. Буду отдельно называть события, не перемешивая. В этот день может быть успех в делах, победа. В этот день может быть деловой разговор, какая-то приятная встреча, типа свидания и радость рядом. И из негатива выпадает неприятность и глубокое сильное разочарование по колодцу. Глубокие переживания. Поэтому, вот ваша задача постараться уйти от этой неприятности, от этих переживаний. Но в любом случае, даже если это и происходит по карте умеренность, оно все должно быстро разрешиться. Все должно успокоиться. Так что будем надеяться, что все это вас обойдет стороной. Благодарю за внимание. Перехожу к ракам. Тридцать 31 октября.
Раки, пятница. Смотрим, раки, что у вас? Угу. Первое событие — цветок. Колокольчик нельзя. Будильник. Ну, как-то у вас тут не густо. Событий всего 2. Да, и горизонталь, вертикаль тоже ничего не нашла. Получается 2 события в пятницу. Первое — исполнение желания. Хорошее событие, позитивное. И второе событие — это будильник. Он всегда выпадает тогда, когда у нас есть какие-то проблемы со временем. Вы в этот день может там нарушаться график, могут какие-то встречи переноситься и так далее. Потом тут дружить не будете вы со временем в этот день. Хотя больше никаких событий нет. Нам бы показали тогда другими событиями, что это на что-то влияет. Смотрите, еще есть подсвечник рядом, надежда. То есть даже если какие-то сбои по времени и идут, у вас все равно остается надежда, что все будет так, как надо. Вы не разочаровываетесь, не расстраиваетесь. Но опять же, ангел времени у нас с вами в этот день выпал. Карта умеренности. И она всегда говорит о том, что нужно иметь терпение, нужно не спешить, не торопиться, идти за событиями. Если вдруг там что-то складывается не так, как вы себе планировали, не так, как хотели, просто нужно принимать эти события и надеяться на то, что все делается для вас в лучшую сторону. В любом случае, желания ваши будут реализованы. Так что можно сказать, что день будет хороший. Благодарю за внимание. А может быть, тянуться просто будет время. Знаете, как вот целый день будет очень медленно тянуться. Никаких событий не происходит. Может быть, так проиграется будильник. Так, смотрим дальше львов. Сейчас будем смотреть, что у львушек. 31 октября. «31 октября. События дня. Львы». Первое событие у вас машина. Это дорога. Может быть, в пятницу. Книга. Казенный дом. Домик. Дом. Кровать. Интимная связь. Казенный дом. Угу, колокольчик. Цыпленок. Так. Подсвечник. Вроде бы больше ничего не вижу. Значит, смотрите, что повыпадало. Первое сразу же показало, что, возможно, будет дорога, поездка в этот день, в пятницу. Посещение госучреждения, казенный дом. С дорогой это может быть в том числе аэропорт, ЖД вокзал, автостанция.
посещение госучреждения, интимная связь в этот день, общение с семьей, какое-то событие дома, пустые разговоры, скорее всего, тоже дома. И надежда. Надежда, что в этот день что-то должно такое важное произойти, вы, видно, чего-то ждете, и оно должно реализоваться. Ну, может быть, это либо какая-то поездка, либо какое-то событие, либо вопросы в госучреждении. Ну, вот, скорее всего, надежда будет связана с каким-то из этих событий. И я думаю, что все у вас будет хорошо, потому что плохих карт у вас не выпало, плохих событий. Вот такая вот информация для вас, львы, на пятницу. Смотрим дальше дев. Так, сейчас я складываю так, чтобы они у меня не повторялись. Дева. 31 октября. События дня Девы. Маска, первое событие. Метла. Подкова. Подарок. Будильник. Книгу нельзя. Рыба. У вас прям выпала и рыба, и маска. Угу. И еще и выпала глубокая печаль, рядом ссора. Так, и здесь нет. Значит, смотрите, из негативных событий сразу же предупреждение о том, что в этот день будет какое-то скользкое дело, обман, маска. Другой человек будет надевать на себя маску и обманывать вас. И вам надо быть очень-очень осторожными, потому что втянут вас в какие-то неприятности. И смотрите, выпадает глубокая печаль, разочарование и ссора, выяснение отношений, споры какие-то. То есть вполне возможно, это может быть одна история. Вот ваша задача избежать этой ситуации, не доверять, возможно, перепроверять всех подряд, в том числе и близких, потому что если глубокое разочарование, то, скорее всего, это связано с кем-то из окружения. Ну, потому что если бы это чужой человек обманул, такого глубокого разочарования, наверное, хотя, смотря, да, вот как обманули, на какую сумму. В общем, здесь будет разочарование. Дальше время. Со временем будут какие-то трудности, сложности. Опять же, если речь идет о мошенниках, то тоже там постоянно со временем идут проблемы. Они все время или подгоняют, или делают все равно, чтобы запутать следы через время. Это главное всегда такое, главная подсказочка. Если они говорят там быстрее, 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 то это точно какие-то аферисты, не дают время подумать. Поэтому какая-то проблема со временем будет. Из плюса. Из плюса это у вас выпала удача. Удача. Вы скажете, хорошенькая удача, да? Возможно, как раз удача в том плане, что вы, зная это теперь, плюс есть удача, можете эту ситуацию избежать. Либо может проиграться удача в том плане, что не было бы счастья, да несчастье помогло. Может быть, благодаря этой ситуации будет какая-то, другая история удачная. И подарок выпал. Опять же, удача, подарок. Может быть, вы эту ситуацию обыграете таким образом, что потом вам вернут то, что у вас забрали, плюс еще бонусом что-то дадут подарок. Опять же, это мои предположения. Да? Это может так проиграться. А у вас может быть как-то по-своему. Это будет подарок сам по себе, удача сама по себе, время отдельно и отдельно эта история с обманами, ссорой
и так далее. Так что, девы, для вас предупреждение на этот день. Благодарю за внимание и переходим к весам сейчас. Весы, 31 октября, события дня. 31 октября, пятница. Весы, события дня. Время. Еще вот была ссора, метла. Ну, время это, естественно, потому что у нас с вами карта дня, это ангел времени. Он все всегда растягивает во времени. Бокалы нельзя. Якорь останавливает. Видите, все, якорь останавливает время. Переливает из пустого в порожнее. Так, давайте смотреть. Горизонталь сначала. Горизонталь не вижу. По вертикали есть домик. Получается, у вас на пятницу выпадает первым событием ссора, метла. Выяснение отношений, споры. Еще метла может быть уборка. Как вариант, может уборкой проигрываться. Будильник показывает, что что-то происходит со временем. Оно растягивается, переносится, вы долго ждете. Поэтому тут вот будьте готовы к тому, что все может идти не по плану. По якорю это останавливается. Якорь это всегда такое, знаете, фиксация на одном месте. Тем более событий нет. Вот как будто бы вы все время на одном месте и что-то не дает вам активно проводить этот день. И вечер, скорее всего, событие какое-то в семье, дома. Что там может быть. Потому что выпал дом. Это домашние дела, бытовые, это какие-то там встречи гостей и так далее. Опять же, та же уборка, да, события в доме, уборка. Поэтому это все события связаны с домом. Может быть, вы вообще дома будете. Якорь, дома, занимаетесь домашними делами и медленно тянется время. Да, вот может вот так даже прочитать эти события. Так что у вас тут ничего ни хорошего особо, ни плохого не выпало. При желании эту ссору можно легко избежать в этот день. Благодарю за внимание, весы, и перехожу к скорпионам. Так, скорпионы, 31 октября. Скорпионы. «31 октября, события дня, пятница». Первое событие — цветок. Змея. Ой, забыла сказать, скорпионы, у кого день рождения 31 октября, у вас будет карта года, вот этого, который начинается, и будет год идти под арканом умеренности.
у вас. То есть это очень такой спокойный год, мирный, когда ничего не происходит, все легко удается, решается. Очень часто проигрывается еще разного рода наградами. Ну, если есть такая, да, возможность, что вы можете получать. Поэтому очень хороший год. Но опять же, почему? Потому что у вас предыдущий шел под арканом смерти. Скорее всего, что вот в этот год, который сейчас заканчивается, были такие, ну, достаточно какие-то серьезные перемены в вашей жизни, и поэтому этот год дается для того, чтобы вы немножко так передохнули, успокоились после вот этого года, который был таким ярким. Так, смотрим, значит, еще есть роза свидания и любовь два сердца. У вас еще выпали, пока я тут рассказывала вам. Угу. Есть еще сердце. Так, будильник нельзя. И есть еще лебедь. Угу. У вас все три события выпали, связанные с личной жизнью. Значит, получается, пятница у вас точно все хорошо в личной жизни. Любовь, свидание и лебедь, верность. Ну, то есть какое-то, может быть, даже событие в паре. Может, допустим, проиграться любовь, свидание, а эта встреча, ну, может проиграться просто какая-то приятная встреча с друзьями, не обязательно с любимым человеком. Если вы один или одна, то это большая вероятность знакомства. Также у вас выпадает змея, общение со змеей. Это с человеком, у которого длинный язык и умеет, да, вот так жалить, абьюзить других. Но, кстати, не всегда змея в нашу сторону себя так и ведет. У вас может быть, допустим, хорошее общение, да, с этой змеей, но, тем не менее, это не исключает того, что у этого человека такой характер. Дальше общение с друзьями у вас в этот день и исполнение желаний. Ну, прям не день, а красота. Друзья, любовь, исполнение желаний. Ну, единственное, под вопросом змея, как она там проиграется, будет она вас жалить или нет. Ну, опять же, у вас тоже есть жало, да? Так что, в принципе, есть чем ответить. Так что, ну, скорее всего, что тут что-то хорошее, потому что рядом приятная встреча. То есть приятная встреча со змеей. Я думаю так. Может быть, у вас друг, например, по году рождения змея, по характеру такой там, либо змея еще может связывать, показывать, что люди связаны с медициной. Тоже вот таким образом. Так что такая история для вас. У вас очень классный день будет, скорпионы. Благодарю за внимание и перехожу к стрельцам. «31 октября. Стрельцы. События дня». Стрельцы. Угу. Первое событие — чемодан. Цветочек, прям цветочек сегодня. Звезда расклада многим знаком выпадает, хотя он вообще очень редко выпадает. Мешок с деньгами. Замок. Ножницы. Угу. Сундук. Тоже с деньгами. Видите, тут деньги, корона. Так, месяц есть. И сейчас пробежимся, посмотрим. Да, еще есть время. Тоже вот у нас
цветочек и часы. Сегодня прям два события, которые практически всем выпадают. Так, нет. И здесь вроде бы тоже нет. Получается, в этот день у вас в пятницу временная разлука, расставание с кем-то. Будильник показывает, что могут какие-то встречи переноситься, откладываться. Время может тянуться в этот день, поэтому будьте к этому готовы. Потому что у нас ангел времени выпал, поэтому он показывает, что в этот день нужно быть спокойными, терпеливыми, никуда не спешить. И давать себе запас этого времени, чтобы не было спешки. В общем, какие-то вопросы по времени. Мешок с деньгами выпадает, но часто он больше показывает расходы, потому что, видите, тут как будто бы монетки высыпаются из мешка. Поэтому чаще всего проигрывается как расходы. Вот сундук – это доходы, потому что сундук полный, на этом ничего не высыпается. Хотя тут, если присмотреться, тоже несколько монеток лежат рядышком. Ну, сундук больше проигрывается как доход, а мешочек как расходы. Поэтому будут и доходы, и расходы, скорее всего, будут. Будет решение вопросов у вас по ножницам в этот день, будет исполнение желания. И также месяц показывает, что будет какое-то событие цикличное. Ну, может, опять же, доход. На каждый месяц вы получаете там деньги в этот период. Или наоборот, что-то оплачиваете. То есть есть какой-то цикл. И еще тайна. В общем, вот такие события для вас. Ничего тут плохого, негативного не выпало. Время только показывает из минуса. И под вопросом, что это будет за тайна. Это не всегда что-то такое, знаете, приятное. Поэтому, хотя по-разному бывает. В общем, день пройдет, будет понятно, что это за... А может быть, это будет как раз какая-то информация, связанная со временем. То, что рядом выпали. Благодарю за внимание, стрельцы. Перехожу я к козерожкам. Так, козероги. 31 октября. События дня козероги. Сразу же подарочек. Первое событие. Успех нельзя. Выпадают по диагонали, сбивают меня. Череп. Колодец нельзя. Бокал. Горизонталь, вертикаль не вижу. Получается, увидела только 3 события. Первое – подарок. Вы можете получить или подарить в этот день. В руках у вас будет подарок, скорее всего. Может, какая-то коробочка, презентик. Дальше застолье. И застолье, видите, есть. Может быть, застолье с подарками. Пригласят вас, может, куда-то на какое-то мероприятие. И выпала болезнь. Возможно, будут какие-то вопросы по здоровью в этот день вас беспокоить. Либо, если вы записаны на массаж, к врачу, к стоматологу, то болезнь тоже может показывать, что вы уже как бы предварительно собираетесь заниматься здоровьем в этот день, поэтому и выпадает здоровье. Но если вы ничего не планировали, то все равно здоровье каким-то боком даст о себе знать в этот день. Такая вот информация. В принципе, ничего здесь страшного нет. А может быть, здоровье намекает на то, что тут, да, на застолье не стоит как-то, карта же умеренности выпала, не стоит там переедать, лишнее выпивать и так далее. Может быть, в этом плане, чтобы вам потом плохо не было. Так, хорошо. Смотрим дальше водолеев. Водолеи, 31 октября. Пятница.
Водолеи. Угу. Первое событие — яблоко. Цепь. Ой, маска. Ну что ж у вас такие события? Угу. Представляете, одно за другим. Вот вы пока только первый знак, у кого прям так. Такое ощущение, что здесь что-то пропустила. Будильник. Ну, будильник, он почти всем выпадал. Это и понятно. Ага, тут видите, оно чуть-чуть ниже. И тоже, вот все плохие события, представляете, какие могли быть здесь, да, вот какие есть в колоде, все повыпадали. И ни одного хорошего, ну это кошмар. Так, сейчас, ага, вот есть хорошее. Одно есть. Ну, спасибо, хоть за это. Так, розу нельзя, это нет. Тут нет, тут нет. Нет, нет, нет и нет. Значит, смотрите, рассказываю. Ну, к сожалению, вы видите, да, что повыпадало. Выпали слезы, сразу первым же событием слезы. И тут как бы поводов хватает. Во-первых, конфликт очень сильный. 2 меча — это скандал, конфликт, выяснение отношений и так далее. Очень сильные глубокие переживания, колодец. Опять же, это может быть связано с этим конфликтом, да, переживания, слезы. Обман, маска. Будут сорваны маски. Опять же, сорвется какая-то маска с кого-то, вы увидите правду, и, может быть, это и будет разочарованием, да, и это приведет к скандалу. Также из не очень хорошего нерешенный вопрос, но порадовало то, что выпали ножницы. Поэтому ножницы как раз говорят, что нерешенный вопрос может решиться, это плюс. Причем вопрос, который давненько так уже тянется, время, да, вот ангел времени. Долго и много раз вы могли к этому вопросу подходить, он не решался. И вот как бы ангел времени говорит, время пришло этот вопрос решить. Ну и также будет у вас, может быть, по времени какие-то вопросы в плане, допустим, какие-то встречи будут переноситься, что-то будет откладываться в этот день, потому что будильник. Со временем вы дружить, скорее всего, не будете в этот день. Так что, к сожалению, вы видите, ничего я тут вам не могу хорошего рассказать на пятницу. Я вижу здесь какой-то сильный конфликт, скандал с открытием обмана, видимо. И плюсом это решение вопроса, который долго и давно тянется. Потом есть и плюс, да, но есть и, к сожалению, минус. Опять же, конфликта можно избежать, потому что ангел времени — это еще ангел и терпения у нас, умеренность. Поэтому здесь, если вы где-то уступите, где-то пойдете на какой-то компромисс, то здесь может быть найден выход, как бы, и все это не приведет к этому конфликту, можно будет его избежать. Потому что равновесие, да, можно найти равновесие и договориться как-то паритетно. Поэтому, может быть, дай бог, у вас не будет этого скандала. Но здесь я думаю, что это связано даже не с тем, что у людей разные мнения, а с тем, что есть обман какой-то. И тут как бы, когда этот обман открывается, ты понимаешь, что тебя долгое время водили за нос, понятно, что это тебе как бы не нравится, да, человеку, выводит это из себя. Ну вот такая история для вас, Водолей. К сожалению, что мне показали, то я вам и передала. Смотрим дальше. Рыбы. 31 октября. События дня рыбы. Так, поехали, рыбки. Смотрим. Пятница для вас.
Ничего не вижу. Не хотят нам с вами ничего показывать. Так, нет, есть одно событие. Любовь, 2 сердца есть. Сейчас посмотрим еще здесь. Нет, больше не вижу. Больше не нашла. Я нашла только любовь для вас. Поэтому пятница это будет тот день, когда целый день вы будете посвящать, видимо, личной жизни. Ну или что-то такое классное может происходить в личной жизни в этот день. Любовь только выпала. Знакомство, если вы один или одна. Свидание. Может быть, у кого-то свадьба, как вариант. Соединение сердец, признание в любви, предложение и так далее. Ну, если вдруг вы что-то еще тут найдете, не знаю, может быть, я что-то пропустила, то тогда у вас будет еще вот это событие, которое вы увидели. Ну, как-то вот, если мне в глаза не бросается, значит, скорее всего, что это событие для большинства рыб не произойдет. А вот если вы увидели, значит, у вас оно, скорее всего, будет. Так что вот такая информация для вас на пятницу. У вас тут любовь на первом месте. Благодарю за внимание и жду вас на своих новых видео.